Сегодня участников велопробега, посвященного 65-летию области, 50-летию нашей телекомпании и Дню шахтера, встречают в Белове. А вчерашний день стал для велосипедистов, пожалуй, самым трудным. Анна Морозова на себе почувствовала все тяготы походной жизни. В добрый путь, удачи! Спасатели провожают нас в тайгу. Мы должны проехать 2 дня по следам академика Чихачева. В Сибири он искал полезные ископаемые. Мы ищем дорогу, по которой шел он. Сломался флаг МЧС. Плохая примета, но цель слишком серьезная, чтобы обращать внимание на суеверие. С нами проводники, спасатели, спутниковая связь и ружья на случай, если встретим медведя. Подготовились основательно, думали мы тогда. Давай. Не, он соскакивает. Танкетка застряла. Казалось, это невозможно. Специальная техника, которая и предназначена для непроходимых мест. Чихачеву, конечно, было проще на лошадях. Мы даже танкетку умудрились засадить. Второе испытание. Слетела гусеница с колес танка. Все члены экспедиции вручную натягивали железо. Нам пришлось обувать танкетку, так это называется, еще несколько раз. Но вытянуть ее из болота, конечно, мы не смогли. Что, бери ружье-то, пошли там, полегче. Мы решили, пойдем по тайге к Томи, пешком, в одиночку. Ориентирами нам были заброшенный ЛЭП и навигатор. 2 суток по непроходимому лесу. Мы вышли к реке. Экспедиция продолжается. Журналисты едут по следам Чихачева. Анна Морозова, Павел Чернигов, Вести Кузбасс.